без возврата я покинул родные поля. Уж не будут листвою крылатой надо мною звенеть тополя. Низкий дом без меня сутулится, старый пес давно издох. На московских изогнутых улицах умереть, знать, судил мне Бог. А когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головою свесясь переулком знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутком, но всю ночь напролет до зари я читаю стихи проституткам. И с бандитами жарю спирт, сердце бьется все чаще и чаще. И уж я говорю не впопад, я такой же, как вы, пропащий, и мне теперь не уйти назад. Низкий дом без меня сутулится, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах умереть, знать, судил мне Бог. Еду тихо, слышны звоны под копытом на снегу, только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимкой дремлет лес под сказку сна, словно белою косынкой подвязалась и сосна, понагнулась, как старушка, оперлась на клюку, а над самою макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь, простору много, валит снег и стелит шаль. Бесконечная дорога убегает лентой вдаль. Запах олеандра и левкоя хорошо бродить среди покоя голубой да ласковой страны. Далеко-далече там Багдад, где жила и пела Шахразада, но теперь ей ничего не надо, отзвенел давно звеневший сад. И призраки далекие земли поросли кладбищенской травою. Ты же, путник, мертвым не внемли, не склоняйся к плитам головою. Оглянись, как хорошо кругом, губы к розам так и тянет, тянет. Помирись лишь сердце со врагом, и тебя блаженством ошафранит. Жить так жить, любить так уж влюбляться, в лунном золоте целуйся и гуляй. Если ж хочешь мертвым поклоняться, то живых тем сном не отравляй. Это даже пела Шахразада. Не призывай, и без призыва приду во храм, склонюсь головою молчаливо к твоим ногам, и буду слушать приказания и робко ждать, ловить мгновенные свидания и вновь желать. Твоих страстей повержен силой под игом слаб, порой слуга, порою милый и вечно раб. Виноградную косточку в землю зарою, и лозу поцелую, и спелые грозди сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости, на мое угощение, скажите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву? Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешение, а иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя дали, в черно-белом своем перед нею склоню я главу, и заслушаюсь я, и умру от любви и печали, а иначе зачем на земле этой вечной живу? А когда заклубится закат по углам заметая, пусть опять и опять проплывут предо мной наяву белый буйвол, синий орел и форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Пел я когда-то далеко, и теперь пою про то же снова, потому и дышит глубоко нежностью пропитанное слово. Если душу вылюбить до дна, сердце станет глыбой золотою, только тегеранская луна не согреет песни теплотою. Я не знаю, как мне жизнь прожить, догореть ли в ласках милой шаги, или под старость трепетно тужить о прошедшей песенной отваге. Для всего своя походка есть, что приятно уху, что для глаза. Если не перс слагает неплохо песнь, значит он вовек не из Шираза. А про меня же и за эти песни говорите так среди людей: он бы пел нежнее и чудесней, да сгубила пара лебедей. Край ты мой заброшенный, край ты мой пустырь, сенокос некошенный, лес да монастырь.
избы забоченились, а их всех-то 5, крыши их запенились в заревую гать. Под соломой ризою выструги стропил, ветер плесень сизую солнцем окропил. В окна бьют без промаха вороны крылом, как метель черемаха машет рукавом. Уж не сказ ли в прутнике жизнь твоя и быль, что под вечер путнику нашептал ковыль? Ты меня не любишь, не жалеешь, разве я немного некрасив? Вся от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молодая, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрытые очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем, дорогом. Этот пыл не называй любовью, легкодумно вспыльчивая связь. Как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни. Только нецелованных не трогай, только не горевших не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку, и с тобой встретимся мы вновь, отвернув к другому ниже плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо «добрый вечер». Я отвечу «добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто горел, уж тот гореть не может. Кто любил, того не подожжешь. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть? Ведь каждый в мире странник пройдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит конопляник широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябиной красной, но никого не может он согреть. Не обгорят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. И если время ветром разметая сметет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая говорила милым языком. Никогда я не был на Босфоре, ты меня не спрашивай о нем. Я в твоих глазах увидел море, полыхающее голубым огнем. Не ходил в Багдад я с караваном, не возил я шелк туда и хну. Наклонись своим красивым станом, на коленях дай мне отдохнуть. Или снова, сколько ни проси я, для тебя навеки дела нет, что в далеком имени Россия. Я известный, признанный поэт. У меня в душе звенит тальянка, при луне собачий слышу лай. Разве ты не хочешь, персиянка, увидать далекий синий край? Я давно ищу в душе покоя, и хоть прежней жизни не кляну, расскажи мне что-нибудь такое про твою веселую страну. Заглуши в душе тоску тальянки, напои дыханием свежих чар, чтобы я о дальней северянке не вздыхал, не думал, не скучал. И хотя я не был на Босфоре, я тебе придумаю о нем все равно. Глаза твои, как море, голубым колышутся огнем. Издатель славный, в этой книге я новым чувствам предаюсь, учусь постигнуть в каждом мире коммуны издыбленную Русь. Пускай о многом не умело шептал бумаги карандаш, душа с просонок хрипло пела, не понимая праздник наш. Но ты видением поэта прочтешь не в буквах, а в другом, что в той стране, где власть советов не пишут старым языком. И, разбирая опыт смелый, меня насмешки не предашь, лишь потому так неумело шептал бумаги карандаш. Издревле русский наш Парнас тянуло к незнакомым странам, и больше всех лишь ты, Кавказ, звенел загадочным туманом. Здесь Пушкин в чувственном огне
Слагал душой своей опальной: не пой, красавица, при мне ты песен Грузии печальной. И Лермонтов, тоску леча, нам рассказал про Азамата, как он за лошадь Казбича давал сестру за место злата. За грусть и желчь в своем лице, кипение желтых рек достоин. Он, как поэт и офицер, был пулей друга успокоен. И Грибоедов здесь зарыт, как наша дань персидской хмари. В подножие большой горы он спит под плач Зурны и Тари. А ныне я в твою безгладь пришел, не ведая причины, родной ли прах здесь обрыдать или подсмотреть свой час кончины. Мне все равно, я полон дум о них, ушедших и великих. Их исцелял гортанный шум твоих долин и речек диких. Они бежали от врагов и от друзей сюда бежали, чтоб слушать только звук шагов, да видеть с гор глухие дали. И я от тех же зол и бед бежал навек, простясь с богемой. За не созрел во мне поэт с большой эпической темой. Мне мил стихов российский жар. Есть Маяковский, есть и Кроме, но он их главный штаб-смоляр, поет о пробках в Массельпроме. И Клюев, ладожский дьячок, его стихи, как телогрейка. Я их вслух вчера прочел, и в клетке сдохла канарейка. Других уж нечего считать, они под хладным солнцем зреют, бумагу даже замарать и то, как надо, не умеют. Прости, Кавказ, что я о них тебе промолвил ненароком. Ты научи мой русский стих Кизиловым струиться соком, чтоб, воротясь опять в Москву, я мог прекраснейшей поэмой забыть ненужную тоску и не дружить вовек с богемой. Что лишь одно в моей стране я мог твердить в свой час прощальный: не пой, красавица, при мне ты песен Грузии печальной.